заводится он тупо нахуй. Блять, регистратор заснял? Если что, я отъеду. Ты долбоёб, блядь, не смотришь в зеркало. Я смотрел, но зеркало. А хули ты разворачиваешься, где нельзя разворачиваться, придурок, блядь? Блядь, вот мудак. Никита, не нравится. Моё, блядь. Отлетело? Ничего не знаю, что отлетело. Металлическое что-то, да? Но это же не раз отвалилось. Не знаю. Нет, Вау. Вот это красота. Мы, наверное, записали. Да, офигеть. Охренеть просто. Дебил. Саш, ты тормози же. Саш, тормози, пожалуйста.
Пидорас, сука! Покупки нового авто, проверенные в эксплуатации автомобиля. Центр продажи автомобилей. Вот и все. Умер человек, да? Ты куда? Что, помогать пойдем? Тендер на эти работы будет проведен ямочный кольцевой ремонт дорожного покрытия. В 2014 году в ходе капитального ремонта дороги предполагается существенно. Почему в майонезе Орис столько солнца? Секрет в подсолнечном масле нового урожая. Это делает Орис таким вкусным. С майонезом Орис осень теплая, а блюдо по-моему аппетитное. Орис всегда кстати. В ефірі «Жіноче здоров'я». Жінка повинна знати, що після лікування вагінальними свічками та антибіотиками руйнується здорова жіноча флора. Вот. Что ты? Зашибись, красава. Да. Даха это Даха. Дави Даху. Стой, дави. Уверена, что это она?
поиска работы, вечное большинство американских сайтов. Ладно, нахуй! Вот пиздюк. Стой. Вообще. Там черным по нему написано. Солнышко, все равно не расстраивайся, не повезло в этом, повезет в чем-нибудь другом. Продолжаем, что у нас еще осталось несколько минуток до конца часа. Чем добьем? Пускай это будет шейки, бомбастик, а потом откроем новый час. Потише, он не поехал, чё? Ой, там две машины, Коля! Коля, ты охерел, Коля? Всё, задел, тормози, ну ты куда поехал? Тормози! Ты его задел, ты видишь, блядь, он едет, ты куда едешь? Тормози! Он выезжает. Ты выезжаешь, ты куда, мам, потому что он не должен был выезжать. Ну, вот именно, кто ты? Нет, конечно. Бля, он нет. Куда он едет? Едет. Все едут и едут первым. Он погнать, что ты хочешь? Смысл? Светофоре. Сейчас будет попрыгало, так? Посмотри, что, навстречу? Слушай, надо было снять. Посмотри. Вот реально сними, снято же, да? Снято. Вот взять или прикол вот этот. Номер его видно, наверное. Посмотри, взял его, подрезал, ты видишь? Посмотри, подрезал, встал, перекрыл движение.
встретил биту. Не хочет быть выживу. Корка. Пиздец, каким дебилом, да? Корка. Вот я говорю, машина бы ехала бы за ним. Вот штраф машины. Нихера себе. А кто виноват? Миша? Не знаю. И что, мы уедем? Ну, сейчас надо посмотреть. Если на улице не защищены от осадков и другого воздействия. Кроме того, есть еще вандализм. Если внутри автомата есть наличные деньги, это дополнительная провокация, пишет Автоньюз.ру. Первый канал подал в Мосгорсуд заявление о блокировке 7 сайтов, где размещены фильмы, права на которые принадлежат каналу. В список попали Кинофильмс ТВ, Seasonwar.ru, Kinopower.ru и другие. На них размещены без разрешения правообладателя фильмы «Турецкий гамбит», «72 метра», «Азазель» и «Есенин».